Воскрешение Лазаря. Иисус Христос не только исцелял больных, но воскрешал и мертвых. Как, спросите вы, разве можно мертвого сделать живым? Да, отвечу я, можно. Правда, мы, люди, не в силах сделать этого, но Иисус Христос может. Потому что вы уже знаете, Он Сын Божий и также всемогущ, как Его Небесный Отец. Многие мертвецы воскресли по одному слову Господа Иисуса Христа. Но вот послушайте, как Он воскресил одного добродетельного человека по имени Лазарь. Вероятно, вы помните, что Иисус Христос бывал в доме этого человека, у которого были сестры Мария и Марфа. Это было очень скромное семейство, и брат и сестры его верили, что Иисус есть Сын Божий, молились Ему и любили Его. Однажды Лазарь сильно заболел. Сестры послали уведомить об этом Господа. Когда посланные сказали Иисусу Христу о болезни Лазаря, то Он отвечал: «Болезнь эта не к смерти, но к славе Божией», и пошел навестить Лазаря только спустя 2 дня. В это время Лазарь уже умер. По дороге Иисус Христос сказал ученикам: «Лазарь, друг наш, уснул, и я иду разбудить его». Когда труднобольной уснет крепким сном, то это считается хорошим знаком, и после такого сна больные часто выздоравливают. Поэтому ученики Господа, слыша от Него, что Лазарь уснул, сказали: «Господи, если Лазарь уснул, то значит, он будет здоров?» Тогда Христос сказал им просто: «Лазарь умер, но я радуюсь этому, потому что теперь вы скорее убедитесь и поверите, что я Сын Божий». Пойдем к Лазарю. Когда Христос приближался к дому Лазаря, то к нему навстречу выбежала Марфа и с плачем сказала: «Господи, если бы ты был здесь, то не умер бы брат мой. Но я верю, что если ты попросишь чего-либо у Бога, Отца Небесного, то Он исполнит твою просьбу». Христос Спаситель ответил ей: «Воскреснет брат твой». В это время в доме Лазаря собралось очень много людей. Все они сочувствовали горю бедных сестер Марфы и Марии, которые от рыданий не могли говорить. Иисус Христос, любящий людей, смотря на них, и сам не мог удержаться и заплакал. Многие говорили при этом: «Смотрите, как Он любит Лазаря. Но почему же Он исцелил стольких больных, а не пришел помочь Лазарю?» Иисус Христос спросил, где положили покойника. Ему отвечали: «Господи, пойдем посмотрим». Иисус пришел к могиле и велел отвалить камень от входа. Потом Он поднял очи к небу, помолился и сказал: «Отец, благодарю Тебя, что Ты услышал меня. Я знаю, что Ты всегда слышишь меня, но я говорю это, чтобы все стоящие здесь поверили, что Ты послал меня». Затем Господь громче прибавил: «Лазарь, иди вон». И вот совершилось то, чего никто доселе не видал. Мертвый Лазарь стал живым, поднялся и вышел из гроба. Все пришли в ужас, не могли двинуться с места и подойти к Лазарю. Тогда Христос сказал: «Развяжите Лазаря, снимите с него погребальные одежды, и пусть он идет». Все присутствующие видели это непостижимое чудо и поверили, что Иисус есть истинный Бог.